Всем привет! Вы на канале Вика Виктория. На этом канале я буду рассказывать вам о животных и о многом другом. Сегодня я расскажу вам о породе собак Пражский крысарик. Вот как он выглядит. Это комнатно-декоративная собака. Она была выведена в Чехии. Это самая маленькая порода в мире и даже часто считается самой крошечной. Эту собаку редко можно встретить за пределами страны происхождения. У пражского крысарика широкая неглубокая грудь и гибкое изящное тело с тонкой кожей. Голова сидит на длинной узкой шее. Характер. Активная, внимательная, живая собака. Она очень умная и легко может поддаваться дрессировке. Относится с осторожностью к незнакомым. Рост 18-23 см, вес 1-3 кг. Продолжительность жизни 14-12 лет, 84-98 лет в пересчете на человеческий возраст. Другие названия. Как пражский крысолов. Окрас этой собаки. Самый распространенный цвет черный с полевым, но со временем стали допускаться и другие цвета. Коричневый с полевым, голубой с полевым, лиловый с полевым, желтый, красный и мерный. Количество щенков в помете 2-4 щенка. Ну вот и все на сегодня. Всем пока! Ставьте лайки и подписывайтесь на канал Вика Виктория. Всем пока!